отвезите меня в Эмираты, чтобы глянуть на Бурдж-Халифа. Хоть одним, мать его, глазом глянуть на персидские прозрачные рифы. Отвезите меня на остров, на Гавайи или Мальдивы. Мне насрать, какой будет остров. Но хотелось бы Филиппины. Не хотите Гавайи? Везите в Египет, в Шарм-эль-Шейх или Каир. Можно Турцию вместо Египта, в Мармарис или Измир. Ладно, похер. Везите в Одессу. Я от Одессы не откажусь. Буду ночью куражиться в клубе. На лонжероне с утра отосплюсь. Не хотите везти на Гавайи? В Одессу везти не хотите? Отвезите меня в Геническ, на Федотку меня отвезите. Я на море хочу, до усрачки, чтоб креветочка в рот залетала, чтобы пиво прохладное было, и креветочку я им запивала. Чтобы пяткой притронуться к пляжу, чтобы в море остыла жопа, потому что жопу мою и пятки заебала уже работать.